Я не могла не запустить. Я хотела сразу же поделиться этим с вами. Но ну, это стоило 200 тысяч рублей. Без анализов. 230 с анализами. Лайкуйся, комменти там на канал, подпишитесь, а то вы совсем что-то ху... или так сказать. Все, погнали. Надое. Кум, привет. Если что, я все донаты, чат я тоже вижу. Вот. Привет, чат. Я не знаю, как драгонмани убрать у меня со стрима. Привет. Лагает, чат, стрим. Иногда подлагивает, да? Только отошла от наркоза. Более-менее. У меня очень сильно кружится голова. И очень сильно болит рука. Прям капец. Привет, чет. Вот. Нам сюда принесли покушать. У меня очень классная соседка, я не буду ее показывать. Вот. Мы, короче... Кушаем. Нас приселяйся. В одно время одну и ту же операцию сделали. Кумам, ну что, ты как ты? Спасибо большое, Юм, за тысячу рублей. Спасибо большое. Я сейчас все расскажу. Блин, а как драгонманию убрать? брать? Я просто. Так, стримин сеттингс. Просто даже не помню. Ой, отключилась. Сейчас. Count settings. Или как? Блин. алерц может быть. Блин, у меня просто тут Go Advanced мод. Нет. Cancel. ладно, пусть висит Dragon Money. Окей. <laughs> может быть event лист? Да нет. Ну ладно. Неважно. А что привет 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 я не могла не запустить я хотела сразу же поделиться этим с вами привет юм еще раз спасибо большое за тысячу рублей представляете так было приятно Наташа, зачем ты запустила в таком состоянии? Не, не нормально. Я отвечаю уже за себя. Блин, у меня, я поставила маленькую штуку. У меня, короче, блокируется сразу экран. Как самочувствие? Нормально, нормально. Спасибо за поддержку, чат. Так приятно, представляете? Мне написал Жужо. Мне написала Мина. Мне даже написала Арина. Мне написал Каравай. И, короче, Карабуся. Амина, Турана и Жужо придут ко мне завтра. Так мило. Все очень мило. Вот. Короче, представляйся, знаете, как был наркоз у меня? Я. Э, мне очень больно было. Во-первых, я пришла туда, значит, э, легла... как это сказать? Мне дали бумажку, где должна была расписаться, что я даю согласие на наркоз. Я дала согласие на наркоз и легла в это, на кушетку, разложила так руки по бокам, и все. Меня, короче, вкололи катетером здесь вот. Вот. У меня, кстати, еще тут все в крови, я не знаю почему. Просто не понимаю, откуда кровь могла течь. Вот. И... Вот. И, короче, легла, мне вкололи и сказали, вот, типа, сейчас... бля я не могу нормально ничего сказать. Сейчас вам, говорит, будет, типа, колоть немножко. Никакие покалывания не, ну, не почувствовала, ничего. я просто вырубила. Ну, как мне объясняли про наркоз, что как будет вообще? Будет немножко кружиться голова, ты начнешь быть в пьяном состоянии. Ты говорила, на стрим что запираться? Нет, еще не говорила, Хантик. Вот. У меня ничего не кружилось, меня просто вырубила. Знаешь, как будто я 24 сутки, ну, сутки двое не спала. Просто легла, у меня вообще даже не кружилась нихуя. Просто лежала и просто вырубилась. Вот. И, короче, я покажу. Покажу, на что я сделала операцию. Вот. Пока, чуть попозже. Амина вроде спалила. Что за операция? Нет, Вот. И все. Меня вырубила, короче. И я просыпаюсь от того, что мой хирург говорит, о, паприка, спасибо большое за сап. Спасибо огромное. Странно, почему тут не высветилось. Высветилось только здесь. Алексей уже сказал. Пчелкин уже сказал, что за операция. И в смысле, он не знает. Как он может сказать вообще, что за операция? Вообще единицы знают, что это за операция будет. Он, ну, он не мог ничего сказать. Вот. И, короче, я единица, кстати. Нет, ты не единица. Скиньте клип, я не видела он не знает, я ему не говорила, так что это непроверенный источник. Я вообще мало кому говорила. А Арина знает? Арина... Арина нет. Я ей не рассказывала и не говорила. Вот. Алексей еще говорил, что в декабре в Москву переезжает. Не понял. Вот. И короче, представляете, я проснулась от того, что у меня будет Наташ, Наташа, Наташ. Я такая, что? И он говорит типа, все, все прошло, типа ВК, ВК, вставай. Вот. Он говорит типа, вот, типа, вставай. Я говорю, все. И они по подходили еще, наверное, по несколько раз ко мне. Сори, мне просто очень тяжело <laughs> дышать. Вот. Как состояние? В принципе, хорошее. Анон. Алексей спросил, типа, знают, на что операции люди в чате. Арина ему ответила, что да, все знают и можно говорить. Но Пчелкин сказал, что грудь сделал. Понял. А Арина вообще куда лезет, я не поняла. То есть Арина, блядь, кто такая вообще? Почему она говорит на что? Ну, типа, да, можно говорить. Я что, с ней общаюсь или что? Почему она так сказала? Типа, да, можно говорить. Я не говорю до последнего. Да, она откуда вообще знает? Просто не понимаю. Спасибо большое за 200 рублей. Фу, у меня даже настроение испортилось. Да не слушай сейчас никого, хорошо, Игорис. Но я никогда так не слушаю и делаю поспешных выводов. Просто, ну, не знаю, меня выбесило. Она сказала, что не знает, можно говорить так, как не общается. Так она откуда вообще может знать, какая у что у меня операция? А, ну если она сказала, не знает, можно ли говорить, и Алексей сказал, то как кто виноват вообще? Сейчас я пропустить сделала. Такую операцию за один день делают. Я даже больше тебе скажу. Такую операцию делают за 40 минут. С Вадимом уже общалась после операции или это сразу запустила? Конечно, да. Я сразу позвонила Вадиму. И сразу позвонила Амине. Там была с ней Тураночка, я очень была рада их услышать. Вадим очень сильно переживал, типа он переживал, мне кажется, больше всех, блядь, на планете. Вот, то есть, я не знаю, за, за меня, блядь, никто так не переживал так сильно, как Вадя. Да, мне тяжело дышать, очень. Вот и поэтому он все спрашивал, не спал. Он думал очень много об этом. Вот, и этот. И этот. Я ему все рассказала сразу же, как только я вышла из анестезии. Все ему рассказала, все показала. Когда я проснулась, я просто сразу же хотела, чтобы води меня поддержал и обнял, типа поцеловал. Но у меня, короче, Состояние было такое ебаное, когда я проснулась, типа, э, что как будто меня все бросили. Ну, короче, не знаю, на лице было написано, мне хотелось плакать, потому что, не знаю, это, видимо, после наркоза такой отходняк. Здравствуйте. Приятного. Спасибо. Как оно? Хорошо, только давит очень. Нормально пойдет. Да. Не под мышцы поэтому... Угу. Да. Спалили. Блять, тяжело дышать. Тяжело смеяться. Тяжело смеяться. Нет. Нет, нет. Бля, я реально думал хуй. Да, короче, вот такие пироги. Теперь у меня есть охуенная агромизи сиськи. Агромизи бурури сиськи, на one. Ура! Которые можно, э, когда можно носить теперь топики, и у тебя будут торчащие соски и стоячие сиськи. Это так охуенно. Как угадайте, капельки или шарики, чат? Шарики 57%, а капельки 41%. Нифига, я не знала даже, что вы бы будете выбирать шарики. Я думаю, всем нравятся капельки. Но у меня капельки, чат. У меня так типа, у меня хороший размер, но он типа такой натуральный. Он такой типа... Нет, чтобы вы понимали, сбоку, смотрите, сбоку шарики смотрятся вот так. Сбоку, вот так вот так. А капельки, они больше вот так, поняли? Ну так, да, конечно, блядь, рукой трудно объяснить. Ну, чтобы вы понимали, вот так шарики, а капельки вот так. Ну, они такие объемненькие, стоячие, такие хорошие. Да я еще не видела чат сама. Я думала, мы про наушники. Ага. В ТГ, да, в ТГ залью. Кстати, на знак ТГ чат. В ТГ залью сиськи. Мне, представляете, мне месяц, я месяц должна спать на спине. Это просто пиздец. Через месяц я могу поворачиваться на бок, и только через три месяца я могу спать на животе. Охуеть. Сиськи сделала, да, наконец-то. Сейчас можете меня поздравить. Уху, теперь у меня будут биг-бурури. Двиг сисюли аккуратненькие, красивенькие сисьчки. Как все результат операции? Я вижу сиськи только в бандаже. Они замотаны. То есть я так ну не видела еще даже. То есть меня разбудили, положили сюда. И все шарики выглядели шестьдесят два процента. Короче, да. Сори. Вот ну так я выгляжу после операции. Амина сказала, что я даже выгляжу очень хорошо, только после операции. Я знаете? вот это вот разметка, вот тут разметка, Вот тут вот разметочка, он мне же рисовали типа на на этой на груди, там рисовали, чтобы правильно сделать операцию, там правильный надрез и так далее. Ну кстати, они очень сильно затвердили уже. Ты знаешь, такое ощущение, как будто бы после спортзала ты типа ногу качаешь, качаешь. Декабра спасибо огромное за тысячу рублей. Может, отдохнешь уже? Мне... Мне не трудно. Мне не трудно. Просто мне наоборот приятно с этим этим с вами делиться. Вот потому что это единственная операция в моей жизни. И, кстати, наркоз это вообще не больно. Какой размер тройка с половиной? Мне тяжело дышать. Извиняюсь. Короче, такие. Реальные биг <свят> Так много. Ну, ладно, ладно. Там троечка. А меня слышно вообще я нормально? <свят> Мне тяжело Но это стоило 200 тысяч рублей. Без анализов. 230 с анализами. Ну, это еще типа, нормально, это недорого, это очень недорого. Нет. Шрам останется? Нет, шрама не останется. То есть они будут полностью ощущаться как свои, и шрама никакого не будет. Только отек, они типа будут более мягкие к третьему месяцу. А так они будут очень тверденькие. Вадя вообще за или против был. Вадя... Вадя был похуй. Ну, типа, он меня просто поддержал и все. То есть, ну, ему и так нравилось. Ой, они к нам зашли. Я ко мне врач должен прийти, он снять должен бандаж полностью бандаж полностью и этот это еще просто сжато Ждем на OnlyFans. А, да. Как мама отреагировала. Ну, она говорит, ой, вообще легко ты все пройдешь, типа все будет нормально. Вот. Уже не пришел приезжать, конечно же пришел. Он мне вчера в два ночи приехал ко мне, когда я освободилась он ночью, он очень хотел со мной видеться. Он приехал, а, типа, там, пообщались мы с ним, он типа, поддержал, он очень переживает за меня. Вот, написал, типа, как там... написал, говорит, типа, напиши, как все там, все будет нормально. Он близко к сердцу просто воспринимает все. Что она сделала сиськи? Да, в Гагик я сделала сиськи. Сколько миллилитров? 240. Блин, зачем тебе так сильно хотелось? Да. Я хочу просто надевать топики. Я хочу надевать красивые. Блин, она надо... так у Я хочу надевать красивое белье. Я хочу надевать футболки без лифчика. Ой, мне нельзя вообще руку поднимать, А, заболела. А. И чтобы у меня этот... Красивая стоячая грудь была. Теперь доской не назовешь. Да, сер... да мне это ничего не давало. Можете сейчас тоже называть доской неплохо. Вот, пацаны, спасибо, что посмотрели. Лайку все хуярьте, блядь, подписку там, колокола ебите эти ебаные, блядь, чтобы, сука, эти прилетали смс блядь, вам что видос ебучий вышел, высрался на канал. До скорой встречи, пацаны. Цените мать.